Добрый день. Сегодня я вам хочу рассказать об одном сайте Frag Game Night. Это сайт карточной онлайн-игры Crab. Наверное, многие из вас играли в игру Crab. Она присутствовала на Mail.ru. Также сейчас она присутствует в Одноклассниках. Так, у них есть свой официальный сайт. Сейчас я вам покажу. Я оставлю эту ссылку на этот сайт в описании под видео. Так, заходим в сайт, проходим регистрацию. То есть пишите свой действующий email, авторизуйтесь, обязательно зарегистрируйте свой номер телефона. После регистрации вам на счет начисляется бонус в размере 100 рублей, реальные деньги. Так, сейчас я нажму на паузу, чтобы остановить видео, и зайду в свой аккаунт. Так, вот я зашел. Как видите, у меня 0 рублей. Я свой бонус уже проиграл. У вас здесь будет 100 рублей. Получаете 100 рублей. Если вы знаете, как играть, заходите играть в Crab. Вот видите, текущая игра на реальные деньги. Вы можете играть на полученные свои 100 рублей. Сейчас вот у меня интернет не ахти, конечно. Грузится очень долго. Так, 100%. Сейчас, подожди минуточку. 85%. Вот. Загружается. Сервер. Так, вот мы. Открывается игра. Ставки 4 рубля. 1 рубль. Ну, я советую вам начать с 1 рубля. Вы можете увеличить свою сумму и выводить до 1000 рублей со своего счета. Также, если вы не умеете, можете потренироваться на игре на фиш, практике просто, на практике.